Мы организовали эту дискуссию, этот круглый стол под названием «Железнодорожные тарифы как -то фактор сдерживания роста железнодорожных перевозок», для того, чтобы поговорить о направлениях развития железнодорожной отрасли в следующем году, и о тех вызовах, с которыми столкнутся железные дороги на протяжении 2011 года. Мы пригласили на наше обсуждение представителей Укрзалезницы, представителей частных операторов, представителей отраслевой науки и экспертов независимых. Почему мы концентрировали, хотя мы вроде как говорим о проблематике и о вызовах, концентрировали вопросы именно на тарифах? По нашему мнению, тарифы это, – это как бы основ, основополагающий, это краеугольный камень функционирования всей отрасли, потому что и проблема баланса тарифов, и уровня тарифов. Это в первую очередь баланс трех уровней. С одной стороны, это баланс, это установление справедливого уровня тарифов, это баланс между необходимостью обеспечения конкурентоспособности национальной экономики, точнее ее базовых отраслей, и э, необходимостью обеспечения развития транспортной системы государства. Причем не только как обслуживающего элемента эти базовые отрасли, но и как равноправная часть национальной экономики, которая может... Также э, ставать и экспортно ориентированный, и также зарабатывать валюту для э, государства. Для а второй баланс, который наблюдается именно в тарифном вопросе, это баланс между тарифами видов транспорта и создание гармоничной, сбалансированной транспортной системы государства. Не секрет, что грузы перетекают, и особенно в кризис мы видели яркий переток грузов с одного вида транспорта на другое, причем как раз это было связано с изменениями в тарифной политике видов транспорта. Поэтому для того, чтобы создать одним из факторов создания сбалансированной транспортной системы, в которой бы равноправно существовали разные виды транспорта и могли качественно развиваться и оказывать логистические услуги для предприятий, это один из факторов создания такой системы, это, конечно, сбалансированность тарифов между видами транспорта. И третий баланс в тарифном вопросе ⁇ это баланс между тарифами железнодорожных, железнодорожных, администраций стран пространства 15-20. Потому что Украина, как железнодорожная страна или как железная дорога Украины, они не, не работают в, обособленно. Дисбаланс тарифный, который связан с разным уровнем реформирования стран, железных дорог стран, с разным уровнем развития экономики, он создает разноприбыльные условия эксплуатации как вагонного парка и приводит к вымыванию вагонов как из одних администраций в другие и уход частных вагонов из одних стран на работу в другие. Поэтому вот именно эти три баланса, они могут обеспечить эффективное функционирование как, укра... как, транспортные... как укрзалезницы или... или системы железнодорожного транспорта, так и транспортной отрасли и целом национальной экономики. Вот. Мы бы хотели поднять в... В существующей системе тарифов и какие направления ее модернизации мы бы хотели осветить то есть с одной стороны это вопрос проведения индексации тарифов для компенсации инфляционной составляющей. существующая система приводит к тому, что э, тарифы поднимаются импульсно через определенный промежуток времени в результате э, получается сначала как бы тарифный провал, потом резкое возрастание тарифов в прохождении потом получается как бы инфляционная составляющая у нас идет равномерно повышающаяся тариф железнодорожный у нас идет такими ступенечками причем сначала как бы длительность вот этих этапов в горизонтальной части они с одной стороны определяют то что железная дорога в такой системе постоянно недополучает средства потому что индексация тарифов всегда опаздывает за реальной инфляцией и реальными затратами, которые осуществляет Укрзалезница. С другой стороны, вот наличие вот этой вот ступенечки приводит к тому, что сначала в краткосрочном в перспективе вокруг зоны э, повышения тарифов предприятиям становится невыгодно именно вот это повышение, потому что если в суммарно получается как бы, э, а это логично повышение на уровне инфляции, но вот именно в момент повышения предприятия получают э, импульсное возрастание логистических э, затрат и поэтому сильно противятся этому повышению. Программы экономических реформ в Украине самое в галузи транспорту. На 2012 рік запроваджено введення нового збірника тарифів, який буде ґрунтуватися на наших розрахунках складових вантажного тарифа, як то інфраструктурний, локомотивний, вагонний, їх справедливого рівня та відповідно. Пропорцій. Я надію, що ми в Укрзалізниці спільно з Міністерством транспорту та зв'язку з Міністерством економіки та Міністерством фінансів, а також із залученням галузевої науки та наших партнерів, операторів рухомого складу, асоціацій, як операторських компаній, так і. Підприємств базових галузей економіки України зможемо розробити економічно обґрунтований тарифний документ, який нам дасть можливість розвивати залізничну транспортну галузь, і буде відповідати інтересам. як Укрзалізниці, так і користувачів транспортних послуг та держави в цілому.